Цель – это максимально брать максимальную форму э, и физическую, и как бы, максимально подготовиться к тем играм, которые будут. Вот это как бы это цель, в принципе, всегда быть готовым максимально как бы, к любой игре. И как бы по две тренировки, думаю, что успеем еще время есть подготовиться. Ну, мы сейчас уже, в принципе, хорошо поработали в Киеве. Уже как бы чувствуется функционально, уже неплохо. Как бы себя, ну, себя я чувствую лично я. Ти вже працював з Хаскевичем в молодіжних командах Динамо. Як тобі працювалося з ним? Тобто ти вже знаєш, що чекати від нового головного тренера. Коли ми робили в дублі, і Динамо да, ну, комфортно працювали, я знаю, що якщо как бы, на тренуваннях старатися, щоб було хороше отношение к футболу, то працювати нормально, то я думаю. Как бы, то никаких претензий не будет, если нормально будешь работать и отдаваться как бы, футболу, то никаких как бы, не будет претензий к тебе. Ну, хорошая работа в плане проверить себя, проверить свою скорость, посмотреть на свои слабые места. Ну, меня поставили с достаточно быстрым игроком. Мы с Еремчуком, в принципе, сыграли в ничью, как бы в обеих упражнениях. Как бы. и он забивал, я забивал. Ну, как бы так хорошо. Мы с ним так соревновались так. Э, никто никому не хотел уступать. По-другому стал смотреть вообще на, и на Динамо, и на. Ну, возле изменился, как бы повзрослел, как бы прошел какой-то такой хороший для меня период. Как бы стал ответственней. Ну да, я думаю, что у меня увеличился объем, объем работы на поле, просто стал больше играть в обороне, ну, больше играть на команду. И не думаю, что это много, я могу забивать больше, я это знаю. Вот. Ну, сейчас новый сезон начинается, как бы, поэтому те голы, которые я забил, это уже, это уже как бы останется в истории, наверное. Как бы. Ну, сейчас уже новый, новый период, новый сезон, как бы будем, будем стараться забивать, выигрывать игры. Ну, всегда есть конкуренция, как бы нужна, она мотивирует как бы ну, никто. Как бы, я не думаю, что это чье-то место, да. Играй сильнейший, пускай играет сильнейший.